Друзья, всем салам алейкум. К нам на замену приехала, посмотрите, интересная шестерка с двигателем 1.8 от природы 16 клапаном. Сейчас откроем капот, ну а капот здесь открывается. Все. Ага, все, я понял. И убрали. Снимем под капотку. Впуск, выпуск, все доработано. И сделано очень, скажем так, аккуратно. Что мы сюда заливали? В прошлый раз немецкое масло орал. Я советую остаться на этом же бренде.